Это река Чулым. Очень рыбная сибирская река, которая впадает в Обь. Находка тут такая, весной берег подмывало и вымыло деревья, над которыми земли слой примерно 2 метра. То есть это сродни, наверное, динозаврам деревья эти. А вот торчат прямо из подмытого берега. Когда-то здесь был лес, прям с корнями все. Нередко здесь кости мамонта вымывает или там разных доисторических животных.